отшпатлевали наш камин. Сверху мы положили вместо картонки гипсокартон, достаточно тяжелый. Размер этого 120 на 20. Вот. Здесь мы использовали готовую шпатлевку. Сейчас покажу вам фирму. Фирма вот такая вот. Какая-то лакра, эмаль, универсально-акриловая. Это эмаль, а у нас такая же была шпатлевка. Вот эта шпатлевка фирмы Кнауф. Видите, у нас там небольшой огрех появился. Вообще вот здесь вот использовала, вообще весь камин сделан из коробок Leroy Merlin, но здесь был другой картон, и он очень размокал от шпатлевки. Вот. Ну, вообще, если бы я делала второй камин, уже было бы все намного лучше. Здесь, видите, тоже сверху у нас шпатлевка попала. Не знаю, как ее сейчас очищать, вычищать будем. Вот. Ну, то есть вот так вот. Вот это даже, ну, как шпатлевка на цементной основе. Вот это вот она прям как паста, такая очень классная, мелкая. Вот эта шпатлевка, она такая крупнозернистая. Ну, вот это мне больше понравилось. Ее намного белую легче шкурить. Она прям шкурится идеально. Вот. Потом, значит, вам дальше покажу. Все покупалось вообще в Leroy Merlin. Ну вот, мы покрасили камин акриловой краской, акриловой эмалью. Показывала вам. Вот. Муж купил вот такую вот краску. Текурила. Тут 100 грамм. Серебряную. Ну вот, с помощью кисти нарисовала, имитировала кирпичи. И с помощью губки сделала как такую венецианскую штукатурку. Вот и здесь вот таких вот оленей милых наклеила. Вот сейчас доукрась и покажу вам конечный результат. Ну вот, значит, финальный вариант, который у нас получился. Такая композиция. Наверное, конечно, что-то еще добавлю, поставлю на камин, повешу носок. Сейчас на улице светло и смотрится не так эффектно, как бы смотрелось вечером. Вот наша елочка. Каждый год мы покупаем, у нас традиция покупать по одной игрушечке. Такая у нас прекрасная композиция из еловых веточек. Здесь я вам уже все показывала. Сюда вместо Санта-Клауса планирую поставить свечи. Только надо их найти. Потому что вообще большие свечи недорогие. Может быть в Икее посмотрю. Вот так вот. Так что кому понравилось, ставьте лайки. Делайте, и у вас все обязательно получится. Можно сделать в красном кирпиче. Можно просто белым оставить. Вообще не делать кирпич. Вот. Так что дерзайте. Всем пока-пока. С вами была Аня.